Уже кілька днів як страйкує шахта Самарська. Вчора страйкарі пішли на неординарний крок. Вони рушили колоною до адміністративного корпусу холдингової кампанії «Павлоград Вугілля. Наша знімальна група виїхала їм на зустріч. Куда идти? Идем, нам постоянно обещают миллионы, идут миллионы, идут миллионы. Вот теперь они к нам не пришли, теперь мы идем до миллиона. Так у нас получается. Так, а ваша шахтарская делегация повинна быть, чем в Киеве, его иначе не вернулась. Чему вы спешите? А да, звонили, ничего там, никакого толку. Нам дотации не дали на шахте, ничего нам не дали. На, а у, у нас всех шахты дотация 7 рублей на всю шахту. У вас это одна только шахта Самарская, на манифестацию идет? Да. да, Самарская. Самарская, да? Да. А чему вас не поддержали другие шахты? Ну не вот поддерживают. По... Вот мы и делаем, чтобы нам поддержали другие шахты. Мы марши другого отказались от нас совсем. Там такой нужен, как и здесь. Ты а... защищать? А какой толк от него? Он нас защитил, сука. Два года нам, нам не дают зарплату, постоянно и все больше и больше Табулек у меня все больше и больше увеличивается лежит. Было два года назад три табульки, сейчас семь табулек у меня лежит. А денег нету. Зачем мне такие защитники? И сколько вы там будете? Пока деньги не отдадут. Адміністративного корпусу холдингової кампанії вугілля» шахтарі зустрілися з делегатом другого позачергового з'їзду шахтарів України Юрієм Момотом, бригадиром робітників очисного вибору дільниці номер 5 шахти Самарська. Він першим доповів про незадовільні результати роботи з'їзду. Єдине була повестка дня это о оспасідії. угольной промышленности Украины, как базовой отрасли, на которой строится полностью базис нашей промышленности. То есть то, от чего зависит жизнь и самостоятельность энергетической Украины. Вопроса о забастовке всеукраинской, шахтерской, я сразу оговорюсь, не, не становился вообще вопрос, не стояло. Значит, с первым э, по повестке дня выступил Гержак Виктор Васильевич, это председатель нашего профсоюза уольщиков Тон съезда был задан хороший, но в дальнейшем выступающие, я понял, что только плакание о проблемах регионов. Каждый сам за себя.